А зараз я хочу запросити нашого останнього ментора Евеліну Дементьєву. Вона створить в вашому житті візуальний прорив і в житті, і в інстаграмі. Створення образу, у який закопуються бренди. Вона навчить знімати контент, що виглядає на мільйони, навіть якщо ви сам собі фотограф. Вона допоможе оформити сторінку як особистий бренд, якому довіряють. І хочуть зустрічайте нашу модель неймовірну зірку Евеліну. Евеліна, ти з нами. о Все слышно? Здравствуйте. всем, привет, привет, привет. Добрий вечер. Добрий вечер. Все слышно? Все головнее, все, все да, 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 щоб мене було слышно. Все слышно. Розкажи, як ти живеш зараз. От, про, своє, про своє зіркове життя нам цікаво, про твоє зіркове життя. Де, ти, що ти робиш, як ти знімаєшся, куди тебе запрошують, чи, чи що хочеш, розкажи нам. Знаєте. наверное, с самого начала я начну. Знаете, с детства мечтала о такой жизни, где я могу сама выбирать, как будет выглядеть моя жизнь. И сегодня ну, я живу именно так. Я работаю с брендами там, из Украины, с Европы, США. И каждый мой проект — это что-то совершенно новое. Я выбираю, с кем мне сотрудничать, на каких условиях, в какой атмосфере, в какой стране мне будет, ну, в какой стране я буду, в какой стране, с какой мой следующий Взлет будет и мой доход на сегодняшний день составляет до 3000 долларов я это как бы моя работа состоит это клиенты менторство моя юджирси идеальность это модель как модель для бренда одежды и я точно, ну, как бы знаю, что это только начало. У меня уже есть десятки кейсов, которые после моих консультаций девушки запускали свои услуги, продавали первые сторис, масштабировались и главное начинали получать удовольствие от своего профиля. Вот. Э, так, что еще добавить? я работаю с теми кто хочет не просто как бы вести свой Instagram, а сделать так чтобы действительно он работал это для меня самое такое чтобы это галочка чтобы человек не просто как бы а, ну, не просто для галочки вел а он вел это с кайфом то, что это его жизнь, это как бы его лестница, по которой он идет, по которой строится его заработок. И таким способом э, осознавал, что жизнь мечты ⁇ это не про лежать там на боли, хотя я это тоже так люблю, а про свободу, уверенность и реальные результаты, которые я вижу каждый день у своих клиентов и в себе. Вот так вот. І обов'язково бути красивою для того, щоб бути зірковим експертом або бути популярною. Обов'язково бути красуньою, як ти, чи да, про ці да. дівчата теж мають? Ні, про, про, про це так. Да. Чуть-чуть расскажу про SMM. Я smm специалист таргетолог, ментор. Но знаете, что самое интересное? Я начинала не как ну, эксперт, а как девушка, которая девочка, девушка, которая просто очень любила Инстаграм и верила, что соцсети — это сила. Сначала я вела свой блог, много снимала, тестировала, училась. Потом появились у меня первые клиенты, первые там, неудачи, первый проект, который был за 200 долларов за полное видение и слезы от того, что я не справлюсь. Но я как бы не останавливалась и э, с каждым кейсом, каждым запуском, каждой консультацией я становилась как бы сильнее. И вот сейчас, спустя пять лет, я работаю с брендами из разных стран, четко понимаю, как э, превратить Инстаграм в мощный канал продаж. И самое главное, я создала эту систему, ну, которая сейчас на данный момент работает вот, для новичков, для даже вот экспертов таких, как мы, чтобы чтобы продвигать себя. Я работаю как бы не только с бизнесами, но и с людьми. Мне важно, чтобы каждая девушка почувствовала, что я могу, я интересная. Мой профиль, как бы это мое пространство. И как бы это мой заработок. И знаете, момент, как бы, момент тот, который и все изменил. Это когда я наконец позволила себе не прятаться, а заявить о себе публично, как бы через сторис через камеру, через позиционировано, и тогда все закрутилось. И всегда я себе говорю, что э, мир отвечает, когда ты говоришь честно и уверенно. Вот это, как бы это мой девиз всегда по жизни, вот как, как бы это ни звучало, я всегда себе это говорю, с этими словами я иду как бы честно и уверенно. Вот Просто. так вот. Класс. А, как тебе наши девчата? Ты их бачила или не бачила? Да, да, всех видела, все настроены, все умнички. Думаю, что это будет интересно для всех, как бы выполнять домашнее задание, стремиться к лучшему, показывать себя в Инстаграме, показывать себя у себя, как бы у себя любимое это в первую очередь для себя вот, и быть собой, вот так вот скажем. Так, да, от е, що можеш порадити? Ну тобто, знаєш, мені здається ти про те, щоб бути справжньою, да, щоб да, бути да. такою і транслювати оцю справжність. Мені так це відгукується. Тобто, не знаєш, не створювати з себе якийсь бренд, який ти потім не знаєш, куди його причепити. А саме ти як е, показуєш якусь справжню себе, яку треба транслювати. Як ти, як ти Чи що ти радиш дівчатам? Ну, не девчатам, а своим э, учням, своим э, этим экспертам, <связываем> которые до тебя приходят. Хорошо. Я, так скажем, я не, не просто про красивый визуал или там шаблонные тексты, я про системный Инстаграм, который продает, вдохновляет, строит свой личный бренд. У меня есть своя собственная методика, которая базируется ну, на... Скажем, на трех составляющих. Это позиционированный, всегда должен быть контент и монетизация себя. Там чтобы без каких-то накруток, там только реальные инструменты: типа я учу, как увидеть свою уникальность, как создавать рилсы, которые приносят заявки, и как выстраивать доверие к себе, даже если у вас там всего 300 подписчиков, я не обещаю, там, как бы, взлет за неделю, это будет длится как бы 24 на 7 для вас и самое важное что я буду рядом с вами потому что уже э, я была там где вы сейчас что вот я боюсь этого я как бы себя не могу показать а что я там буду говорить на камеру а что и что они обо мне подумают поверьте это да да через это все я проходила я тоже как бы, пыталась... все да да, да. А, и и как бы через это мы все пройдем, и вы просто вот потом скажете, фух, слава богу, блин, чего я боялась, я же как бы... Я же такая классная, и как бы я буду рассказывать то, о чем я хочу. Интересно и мне интересно, это как бы это их мнение. И я точно знаю, как провести как бы вас, где уже громко, уверенно и по-настоящему звездно, вот так скажем. Круто. Сколько ты уже в Инстаграме? Я в Инстаграме уже... Більше, більше сіми років в інстаграмі. Круто, вот. ну просто я тільки два роки і я так дивлюся, але це дуже круто, знаєш, ти вже як риба в воді. Да -да -да -да. Клас. Що хочеш побажати, або щось може вже порадити нашим конкурсанткам, нашим дівчатам, які будуть змагатися за перемогу. Первое, это что я говорю, уверенность в себе, что у вас все получится, что у вас все выйдет, быть на позитиве всегда, не расстраиваться, держать все, как говорится, в кулачках, переть до талого, <laughs> идти туда, куда, как говорится, куда душа лежит и зачем стоит, вот так скажем. Вот так. Дуже тобі дякуємо, Эвелина.